Приветствую всех, друзья, с вами на связи Таролог Алехандро. Мира вам и вашему миру. Сегодня я предлагаю вашему вниманию общий расклад Таро. Что у вас видят карты? Карты Таро и руны. Друзья, настройтесь на себя, на свою ситуацию, на свой поток. Возможно, просто отпустите все проблемы, послушайте, что скажут руны сегодня, что скажут карты Таро вам сегодня, о чем важно знать на здесь и сейчас. В ближайшие 30-40 минут мы с вами проведем в потоке и попытаемся обратить внимание на самое важное, самое главное, что стоит обращать внимание в ближайшем будущем, здесь и сейчас, и, возможно, какие моменты прошлого будут или станут отголосками в будущем для проработки и доработки каких-то кармических моментов или закрытия определенных гештальтов в вашей личной жизни. Так, давайте посмотрим, в каком энергетическом потоке каких рун вы присутствуете прямо сейчас. Вот, смотрите, руна Наутис пробивается. Наутис — это испытания, как правило, или какие-то кармические преодоления. Ну, давайте еще немножечко потасуем. А я хочу напомнить, что вчера я проводил перезагрузку матрицы судьбы, и ваши ощущения под перезагрузкой матрицы судьбы. Найти это видео вы можете в поиске YouTube «Матрица судьбы Алехандро» вбить, написать. И можете написать в комментарии, что прочувствовали. О, да что ж такое, смотри, опять руна выпадает. Магический уровень. Давайте еще перетасуем. Давайте я все-таки пересмотрю. Может, она как-то карта переворачивается случайным образом. А ну давай еще перетасуем. Это говорит о том, что, наверное, вы все-таки были в обряде, да? Смотрите, как загорелась свеча, интересно, да, активно, прям сильно горит. Окей, итак, ссылка на обряд будет в правом верхнем углу в подсказке или под этим видео. Смотрите, здесь энергия солнца появляется. Информация вам идет о мужчине, вы в мужских энергиях. Для мужчин эта руна вообще очень классная, она говорит о том, что у мужчины появляются силы, появляется власть, возможности, а у женщины появляется в фоне такой мужчина, к которому она стремится, да, то есть стремится к властному, сильному, обеспеченному, богатому мужчине. Это очень хорошая карта. И если вы вчера делали обряд на перезагрузку матрицы, это говорит, что карты вам хотят сказать о мужчине, а мужчине хотят сказать об успехе. Хорошо, давайте посмотрим, что касается этого мужчины. Что карты хотят сказать вам о мужчине? Что карты хотят сказать о мужчине? Мужчину любит женщина, особенно если она рак, если она скорпион и если она рыба особенно. Ну, возможно, если мужчина думает, что его никто не любит, его точно любит, и его мама хочет ему передать, что она его очень любит. Неважно, в каком мире она находится, в этом или в каком-то другом ином мире, она любит его. Если вы как женщина смотрите этот расклад, это может говорить еще и о том, что вы притягиваете к себе того мужчину, которого долго искали. Вуаля. И сейчас, если вы ищите себе мужчину или женщину, в зависимости от того, кто смотрит, ставьте на паузу и пишите светлым, божественным намерением руны Сола. Я притягиваю к себе любимого, долгожданного мужчину или женщину. Вы сняли с паузы, идем дальше. Смотрите, какая-то судьбоносная встреча ждет мужчину и женщину, особенно водных знаков. Прекрасно, пока что прекрасно. Смотрите, что прячется. Судьбоносная встреча. Внизу прячется прямо судьбоносная встреча. Отличный расклад пока что.
Ну как так может быть, да? Вот все-таки, если вы хотите, чтобы это произошло, обязательно поставьте на паузу, напишите в комментарии. Ищу себе судьбоносного мужчину, женщину и судьбоносного партнера. Не удивляйтесь, если это будет рыба, рак и скорпион. Объединять вас будет земля, то есть счастье и чувство на этой земле. Может быть, кто-то из знака зодиака Девы. Но также можно еще и обращать внимание на земные знаки, особенно Дева, Телец и Козерог. Карта достатка, карта счастливой жизни — это прекрасная комбинация, где вам будет сопутствовать руна Совело, либо Сол, либо Соло. Ну, посмотрите, здесь карты прямо просят вас прорабатывать руну Соло, поэтому можете на запястье себе нарисовать руну Соло. Если после того, как вы нарисуете ее, еще погадаете и будет некое тепло, ну, дальше, да, побудете в моем поле, со мной в моем мире, то, скорее всего, эта энергия вам очень сильно подходит. Да? Хорошо, хорошо. То есть идет какая-то судьбоносная встреча. Ну, смотрите, для женщин я бы хотел еще добавить, если вдруг у женщины был какой-то, ну, не очень хороший опыт с мужчинами, и отец был достаточно жесток и деспотичен, и вдруг, если он ушел из этого мира, то он хочет передать, что все равно он тебя любит. То есть ты, как женщина, можешь быть любима и любима сейчас, и нужно это принять, чтобы принять и притянуть к себе в материи, в материализации, да, это материализация, себе партнера, себе мужчину, любимого. Ну, такое очень интересное. О любви, да, видите, первый посыл. Хорошо, что еще в вашем поле? То есть в вашем поле судьбоносная встреча, любовь мужчины и женщины. Окей. Давайте дальше посмотрим. Посмотрим дальше. Знаете, только что вот когда мы перешли от этого, свеча немножко скинула копоти, да, как будто бы вздохнула. Если вы сейчас вздохнули и вам легче, тоже дайте знать. Ух ты, так сегодня прям какой-то день после перезагрузки матрицы судьбы. Геба. Геба о принятии. Смотрите, вам идет мужчина, женщина, которую вы примете. То есть судьбоносный мужчина, судьбоносная женщина. Не просто так. И вы на кону, вот если вы особенно, допустим, если вы предприниматель, бизнесмен успешный, вы накануне хорошей сделки или удачного партнерства. То есть вы найдете себе отличного партнера. И, кстати, у меня за спиной сегодня, видите, аквариум появился. Так и поставил себе, да, аквариум. То символ рыбы — это символ продуктивности, богатства и плодородия, да, всегда, но скрытого в эзотерическом контексте. Окей, давайте посмотрим, а что хотят вам еще добавить к вашему партнерству эти карты, да? Наши карты. Да что ж сегодня, да? Зачем вы сегодня сюда шли? Скажите мне честно, вы шли за деньгами? Или вышли за любовью? Или вышли за открытой дорогой? Вы притягиваете себе партнера или партнершу, опять-таки в зависимости от того, кто смотрит, поскольку расклад общий, с которой разделит ваш путь, разделит ваши точки зрения. Вы будете разговаривать на одном языке, понимая друг друга. И вам не нужно будет врать друг другу и обманывать друг друга, скрывать что-то. Вам откроется правда очень скоро о вашем партнере, и ваш партнер может открыть вам правду, сказать искренние какие-то свои слова, чувства, да, протранслировать свои какие-то чувства, да. Прекрасно, то есть вы можете найти свою вторую половинку, свою любовь. Отличные карты, просто супер. Ой, а что это я не то взял? Хорошо, вам открывается направление, то есть вот кто вчера в перезагрузке матрицы судьбы прорабатывал руну Райдо, вот это вот она, Райдо. Ну, еще Эвас, лошадка там была, помните? Посмотрим сегодня, но вчера Савелла была эта руна, вот эта карта у нас была, кто помнит.
Так, смотрите, может в ближайшем будущем может заявиться любимый человек, как я уже сказал, и может кто-то начать за вами ухаживать. Особенно мужчина постарше за женщиной помладше. Но имейте в виду, если вы ищете вдруг себе нового партнера, то обратите внимание на карты, просто вам хотят сказать, если вы стремитесь в новые отношения, то ничего со старыми отношениями вас не должно связывать ни физическим уровнем, ни энергетическим уровнем. Понимаете, да? То есть у вас должна произойти полная отвязка, то есть это вот в обрядах, ритуалах, это ритуал отвязка отвечает. То есть вы не должны быть связаны ни с чем с прошлым. Тогда новое будущее, счастливое будущее или судьбоносное счастливое будущее входит в вашу жизнь. Смотрите, опять появляются водные стихии, то есть карты говорят о том, что время для открытия себя в чувственном таком промежутке приходит, да, то есть мы как раз вот входим, сейчас находимся в рыбах, не просто так рыбы плавают за спиной, да, и в чашах. То есть как раз этот период, когда просыпаются чувства, появляются чувства, и вам нужно с ними работать. Вам нужно проговаривать эти чувства. Например, можете написать, что вы сейчас чувствуете. Или себе в блокноте, или в комментариях под видео. Окей. Интересный сегодня расклад. Мне он нравится. Такой позитивный. Что еще? И приходит время активного действия. Прямо появится мужчина, который будет активно действовать. Женщина будет чувствовать на себе внимание, будет чувствовать связи, коммуникации мужчины, который будет ее понимать и будет проявлять активные действия. И в ближайшее время у вас появится возможность заговорить с человеком, именно заговорить, вот эта карта, да, и понять того человека, который проявляет к вам некие чувства. Поэтому будьте готовы. Следующий, что у вас в потоке? Что у вас в потоке, в вашем энергетическом поле происходит? А вот он и магический уровень. Так что тот обряд, ритуал, который вы сделали самостоятельно, у кого-то, сами или вчера со мной, он работает. Но мешают этому, может мешать что-то темное. Поэтому нужно посмотреть. Давайте просто спросим. Это магический уровень, но он не всегда светлый. Он может быть и светлый, и темный. Давайте посмотрим, о чем карты хотят сказать. То есть, как минимум, карты говорят, что вы находитесь на магическом уровне, да. И да, здесь очень много света, здесь много очень удачи как таковой, да. Давайте, что еще хотят сказать карты о вашем магическом энергетическом уровне. Вот так вот даже вот. Почему-то у меня в потоке вот это идет. Пока что этот вопрос задаем. Ну, прекрасно. У вас успех на уровне магии. То есть вы проводите, если вы делаете обряды, ритуалы, которые вам, какие-то практики, допустим, да, давайте так скажем, если вы занимаетесь духовными практиками, это не обязательно магия. Вот не нравится вам слово магия, а вам нравится слово духовные практики. Прекрасно у вас все получается. И вы таким образом притягиваете, смотрите, вот он успешный мужчина или успех. Или женщина притягивает себе успех, удачу, любовь, отношения. Да, вот женщина подсознательно тянется к любви, к отношениям. Да? Мужчина тянется к успеху. Вот оно и идет вам. Хорошо, давайте спросим. То есть магия и практики духовного характера, которой вы занимаетесь, она приносит вам успех. Причем особенно успех в предпринимательстве как минимум, и мужчина, женщина в отношениях тут тоже достаточно неплохо проявляется. Давайте спросим, а есть ли темные проявления у вас в вашем поле? Темные проявления в вашем поле, есть ли они? Я бы так сказал, даже если они и есть, у вас получается защищаться от них. Поэтому, как минимум, если вы будете работать в контексте укрепления своей защиты, да, вот карты защитные такие рядышком, да,
то в принципе вам, ну я пока вижу так, если ваше энергетическое поле будет сильным, продолжать быть сильным, смотрите, шестерка и семерка, причем по жезлам выпадает. То есть если вы будете продолжать эту практику, то вам темная магия или темное влияние негативное, оно, ну как минимум, не грозит. Это очень крутая комбинация выпадает, да? Смотрите, не просто так мы вчера с вами сделали этот обряд-ритуал. Если вы его не делали, обязательно найдите «Матрица судьбы» Алехандро. Это вчерашний ролик, можете или по каталогу у меня посмотреть. И проживите его 7 дней. Ну, прослушайте его перед сном. Там идет активация рун. И вот сегодня мы как будто бы делаем и диагностику такую, да, и гадаем на будущее, и смотрим, что происходит, на что настраивает ваше поле. Если вы идете путем к какой-то цели, да, вот своим путем, ну, например, там, я не знаю, свой бизнес развиваете, ищете работу или ищете партнера себе, то вам хватает сил, чтобы справляться с судьбоносными какими-то испытаниями. Смотрите, у вас пока что 2 карты главных, да, мы сейчас добавим сюда еще одну главную карту, да, то есть 2 главных карты: колесо фортуны, да, судьбы, и влюбленные. То есть с одной стороны судьба благословит вам, да, то есть энергии пошли в вас, да, вот они вас подпитывают, и дороги открываются у вас, да, то есть путь есть, и единомышленник есть, и понимание есть, и дыхание легкое, это карта легких, да, легкого дыхания, это карта именно сердечной чакры, анахаты, да, то есть ваше сердце, ваша зеленая чакра, она прям расцветает сейчас, это очень круто. Ну хорошо, как раз вы в зеленой рубашке и с зелеными венками на голове, прекрасно, прелесть. Хорошо, давайте еще посмотрим, что здесь по магии. То есть светлая магия вас подпитывает, а темная магия, как бы негатив, она не просачивается в ваши слои, да, в слои вашего мира. Отлично, отлично. Хорошо. Ну и смотрите, прекрасная карта, которая говорит об успехе в делах, новых каких-то предложениях, возобновлениях, регенерациях вашего здоровья, вашей энергетики. Вы начинаете избавляться от темных сил магических, от темной магии, от тьмы. Вы можете заняться своим старым любимым делом, продолжить путь к своему успеху. Может появиться новый партнер, партнерша, и могут быть даже появиться дети. Регенерация тканей, клеток, яйцеклеток и так далее, сперматозоидов тут тоже может происходить по этой карте. Особенно мужское здоровье будет восстанавливаться у вас. Мужчины, кто регенерируют себя, перезагружают себя, свою судьбу. Вот оно как раз об этом здесь. У вас все получается, молодцы. Не опускайте здесь рук, да и вообще не опускайте рук. Да. Окей, но здесь старших арканов нет, но здесь появляется очень много энергии. Энергия огня, это светлая энергия, темная энергия отходит. Прекрасно. Давайте дальше смотреть. Что еще расскажут о вас карты Таро сегодня? Прям аттракцион неслыханной щедрости от Алехандро и высших сил, которые потоком идут через меня. Я прям свечусь сегодня. Окей, давайте посмотрим. Окей. Ну, почему же я свечусь, да? Потому что я хочу, чтобы вы радовались, да? Ну, я хочу радоваться, и вас этой энергией заряжаю. Напишите, поставьте на паузу, напишите, вы заряжаетесь от энергии в нее. Прекрасно, радость идет вам. Повседневные хлопоты отходят, да, и такой яркий солнечный день. Вот он, солнце, вот оно идет, вот оно солнце. Это же на самом деле аркан солнца, только как бы полуденное солнце, да, это аспект Иеры. Руны Ера здесь она живет. Ну хорошо. Чем порадует ближайшее будущее? Давайте сегодня какой-то прям позитив, как фонтан эмоций. Да? Давайте посмотрим, что порадует вас в ближайшее время. Какая радость идет вам в ближайшее время. Дух, вы будете воодушевлены. Во-первых, вам будет наплевать, начхать. І буде все равно, ну тобто буде вам байдуже, як кажуть, да? На какие-то проблемы. Вам будет так легко, так хорошо. Вам будет хорошо, как в детстве. Вот закройте на миг глаза и вспомните самые счастливые мгновения в вашей жизни. Вы освободитесь от проблем. Смотрите, внизу у нас проблемы прячутся, тревоги. Они отойдут на задний план. Они вас, видите, они в самом низу, они вас больше беспокоить не будут. Вы будете
вот этой энергией так насыщены, что вы будете чувствовать себя легко-легко. Как, давайте так скажем, как воздушный шар, который поднимается вверх. У вас появится прилив бодрости, прилив сил, прилив энергии, прилив радости, прилив всех жизненных энергий, духа. Слава Святому Духу. Помните, мы вчера с вами, когда включали активацию перезагрузки матрицы судьбы, вот она, перезагрузка матрицы судьбы. То есть вы входите в новую жизнь, но жизнь радостную. Я не говорю, что она будет совсем беззаботна, но она будет светлая. Вот светлая энергия. Вот он, новый свет. Вот эти саламандры несут вам свет. Окей. Хорошо. Дух воодушевления, рождение чего-то новое, новое путешествие, новое. Вас, знаете что? Радость от того, что у вас появится интерес к жизни. Вы будете интересоваться жизнью. Вы будете интересоваться, может быть, новыми технологиями. Может быть географией, может быть цветами, может быть строительством, может быть домами, может быть автомобилями, может быть мужчиной и женщиной, может быть там, рождением ребенка, может быть какими-то видами бизнеса, инновациями, дизайном и так далее. Какими-то, может быть, техниками, практиками, эзотерическими или медицинскими, питанием здоровым. То есть вы будете интересоваться этим. Это вам будет все равно на все плохое, но появится интерес к жизни, к новому. То есть это энергия либидо здесь показана, энергия жизни. Окей, зарождение. Что еще порадует вас? А вот оно, зарождение. Видите, как с языка снял. Вас порадует женщина, особенно мужчинам. Да? Вы встретите красивую женщину, которая вас достойна, которая будет притягивать вас своими формами, теми, которыми для вас являются, ну давайте скажем, не идеалом или абсолютом, а которые являются для вас естественными и гармоничными. Это гармоничные формы всегда. Гармоничные, то есть совпадающие с вашими внутренними вибрациями. Окей. Вас порадует здоровье женщины, чья-то мама будет выздоравливать, или отношения с чьей-то мамой будут выздоравливать, тоже как и у мужчин, так и у женщин. Может порадовать рождение ребенка. Рождение. Ну, оплодотворение, зачатие тоже может порадовать. И вообще вас порадует, возможно, какой-то комфортный отдых на природе. Это тоже может быть. Также порадуют хорошие новости в отношении чего-то связанное с едой. Почему-то у меня здесь вот именно еда, пища, здоровая пища, и здоровье и денег поприбавится у вас. Вот увидите, это очень хороший позитивный расклад. Старших арканов сразу 2. Здесь очень сильно фонит беременность, аспект зачатия. Очень радостная новость. Кто-то вас порадует. Может сын, может дочь. Окей. Ну и прекрасная карта, карта рыб, потому что рыбы у нас сегодня есть фоном за моей спиной, да, и фоном вашей жизни. А рыба — это всегда о какой-то мистике или мистерии процесса, связано как минимум с зарождением. То есть в вашей жизни происходит что? Происходит радость зарождения, зарождения новой жизни, новой энергии, нового богатства. И это не деньги, это именно богатство от слова то, что будет приходить в вашу жизнь и будет вас радовать, именно радовать вас. То есть оно будет проистекать сквозь вас, как свет через коронную 7-ю чакру, да, через Сахасрару, и идти теплом. Если вы сейчас чувствуете тепло от той руны Сола на запястье, которая у вас была нарисована в начале, это говорит о том, что вы находитесь в потоке этого волшебного расклада, где идет поток энергии мира и любви в вас. И этот поток мира и любви, просачиваясь через вас, создает новые грани реальности, которые вы будете замечать. То есть действительно обряд матрица судьбы для вас вчера сработал. Это на общем раскладе. Это мы не делаем вам личную диагностику. Понимаете, в чем дело? Да, вот так вот. Интересно. Хорошо, то есть ну и новые отношения мужчины и женщины приходят. Но это больше новые отношения. Ну да, если вы стремитесь прям старые восстановить, не знаю, как у вас это получится. Тут карты советовали именно отсечь, но
попытаться восстановить старые отношения для тех, кому это актуально, здесь все еще можно. Почему? Потому что в нашем раскладе всегда можно все, а сегодня особенно можно все. Чудо расклад, прекрасно, прелесть. Но. Окей, давайте еще посмотрим. Ну, мы уже извлекли с вами 4 руны, это магический квадрат, да. Давайте 5-я руна, руна духа, что вам скажет, да, вот так. Потому что дух у нас сегодня в раскладе присутствует в нашем поле. Что скажет руна духа? Прекрасная карта, но она о древе миров, и она о связи с родом, как минимум. И не только связи с родом, с родственниками, там, с родителями, с детьми, с поколениями. Она еще говорит о духовном росте. Смотрите, все-таки матрица судьбы у вас перезагрузилась так, что темная подавлена у вас сейчас, а темное можно придавить, да, как-то. Ну, если особенно оно мешало. Полностью мы его убрать не можем, потому что темные энергии все равно всегда есть. Мы их не можем полностью от них избавиться. Мы можем только работать с энергетикой и делать, ну, как бы создавать себе некий такой иммунитет, чтобы темное нас не вваливало в темную сторону, да. И здесь это говорит о том, что сам обряд, ритуал матрицы судьбы для вас работает и может работать, если вы его еще не проходили. Он как бы от вас пытается, ну, к себе пригласить. Это как будто бы пригласительный билет, этот расклад, да, получается. Это говорит о том, что связи с вашими родными, близкими, они гармонизируются, налаживаются. Если у вас есть, допустим, проблема какая-то сейчас, да, это же мы смотрим, что происходит, в каком вы поле, да, то есть хорошая возможность благодаря вашему позитиву такому настроить то, что связывает вас с родными, близкими, с родственниками, с папой, мамой, отцом, сыном и так далее, с детьми. Вот это вот карта. Хорошо, прекрасная карта, она соответствует десятке пентаклей, в принципе. Давайте посмотрим, что хочет сообщить вам, ну, что вам хочет сообщить, передать род. Ну, смотрите, на связи мужчина, скорее всего, водолей, может быть военный или служащий, полицейский, юрист какой-то, да, адвокат, может быть даже что-то связанное с криминалом, да, но мужчина умный, мужчина сильный, государственный служащий, как минимум, и родственник хочет вас предупредить. Давайте спросим, о чем он хочет вас предупредить, ваш родственник. Ваш родственник, мужчина, хочет вас предупредить. Ну, это может быть как живой, так и неживой родственник, потому что, ну, тут все-таки род, он, да, и ушедший, и нынешние, да, все еще. Но он хочет предупредить, во-первых, знай, кому даешь, оценивай свои возможности, когда даешь, да, рассчитывай на то, что тебе не вернут, и не бери больше, чем нужно. Ну, возможно, он предупреждает о кредитах, а возможно, он предупреждает о том, что если ты будешь давать кому-то, то рассчитывай на то, что тебе могут не вернуть. Да, вот так. Потому что этому человеку обычно не возвращают. Да. А если и возвращают, то может быть по закону. Да. И если ты что-то взял и за тобою тебя преследует закон, то лучше вернуть. Да. Постараться возвращать или начать возвращать. Услышьте это, да. То есть тут общий расклад, поэтому я даю несколько толкований. Хорошо. Давайте еще спросим, что говорит род. Нельзя обманывать. Будь готов и внимателен при покупке, при продаже. Это предупреждение. Не обманывай того, кто тебе дает, и будь внимателен с тем, кто берет у тебя. Возможно, нужно более внимательно читать документы, которые касаются купли-продажи, особенно недвижимости или каких-то ценных моментов. И документы, которые могут быть связаны с наследством, да, они здесь требуют более внимательного изучения.
Давайте теперь посмотрим энергию, от которой вы избавляетесь, да? Которая уходит, то есть что уходит из вашей жизни, И здесь стихия воды — это эмоции, как минимум, и какие-то чувства, да. То есть, возможно, те чувства, которые вам были излишни, да, которые вас волновали. Помните, я доставал пажа мечей, да. То есть излишние волнения. Давайте посмотрим, волнение по поводу чего уходит из вашей жизни. Что уходит? По поводу переезда и мужчины, по поводу приезда мужчины уходят волнения. Мужчина, скорее всего, появится, если нужно, чтобы он появился, и уйдет, если нужно, чтобы он ушел. Это тут понятно. Волнение по поводу вашего здоровья и разлуки с мужчиной. То есть, если вы хотите выздоравливать, вы будете выздоравливать. Если вы хотите, чтобы мужчина отдалился, он отдалится. Если хотите, чтобы приблизился, он будет приближаться. Но давайте еще какие эмоции уходят у вас. Ну и это болезненные эмоции, вы избавляетесь. Да, и уходят эмоции по поводу болезни, страхов и безвыходной ситуации. То есть, как минимум, вы выходите из депрессивного состояния, о чем и говорят первые карты, особенно руна Савела, да, руна Соло. Ну и давайте посмотрим, что на пороге, что приходит и на самом деле, что успокаивает ваше сердце, кроме тех прекрасных знаков судьбы, которые уже были. И здесь руна Ингвар — это шикарная руна объединения часто, да, но она часто и о любви, о каком-то творчестве, о создании чего-то нового на материальном мире, о получении результатов, итога позитивного. То есть руна Ингвар — это достижение, ну, некой цели, да, конечное достижение цели, и причем это достижение цели, оно может быть не последнее, то есть это не последний позитивный результат. Вы здесь можете видеть двух влюбленных, то есть мы сегодня видели шестерку эту, да, похожую, то есть путь будет пройден, он будет достигнут, да. Что вы сможете достичь, что приходит в вашу жизнь, что вы получаете за свои испытания? Вы получаете свою мечту и даже больше, небольшой, маленький, но приятный бонус. Это раз. Второе, что вы получаете? Вы получаете достаток, благополучие, деньги, работу, бизнес, мужчину, о котором мечтали, мужа, или хорошие отношения с мужчиной, с которым вдруг были разорваны отношения, если, особенно если это отец, это может быть и наследство в том числе. Ну и третий результат, который идет в вашу жизнь, это дьявол. Что такое дьявол? Это достижение цели, но если вдруг вы по какой-то причине ведете борьбу с темными силами, это говорит о том, что Ингвар — это защитная еще руна, или руна неких таких стен и крепости, которая ограждает вас от темного влияния. Это говорит о том, что темные силы будут отодвинуты на задний план, и ни друг, ни враг, ни колдун дорогу не закроют, в дом не зайдут, мимо пройдут. Міра вам та вашому міру, світла вам та вашому всесвітові. Бережіть себе, кохайте себе та всесвіти, які оточують вас. І нехай жодна гадюка, падлюка або козлота не змарнує ваш сьогоднішній та наступний день. Все буде добре, лишайтесь на зв'язку і побачимось. До зустрічі. Па-па.